Так, ну что, народ, вот так это выглядит. В общем, приделаю я коллектор. То есть делаю на два выхода, то есть воздух шнек и как ее, блин, и основной раздув. Потому что делать вот эти все разводки, как бы на сегодняшний день, я так понимаю, что, не знаю, вроде бы как бы для небольших мощностей нету. Вот, для небольших мощностей. Так, ну что, вот, на базар я поленился, конечно, шлепать за этими уплотнителями, этими оконными. Резина там или как они там, вот эта самоклейка. Значит, я что сделал? Я взял, промазал, снял крышку, промазал ее силиконом по периметру, вот наложил слой, вернее не промазал, а положил слой силикона. И потом, чтобы его разровнять, палец макаем в мыльную такую, сильно мыльную воду и просто пальцем разравниваем его, оно идеально получается. Вот такая вот она как бы прокладка получается. То есть будем сейчас пробовать его запустить. Так, готовы, да? Так, что тут манометр? Так и есть. 5 миллиметров перелитый. Так, ну что, пускаем. Это я кондер отпиливал. Так, ну вот так это есть. Так это есть. Так, сомнения не было, что вторую дырку заткну. То есть вот эта силиконовая прокладка, он стал намного тише. Вот, то есть нет вот этот резонанс. Я еще думаю, если у кого будет желание, то в принципе можно какой-то прям по тыльной стороне микропортой проклеить. Для того, чтобы именно убрать вот этот резонанс. Что, не зажал что ли? Ну ладно. Так, ну смотрим, уже основные у меня зажаты. Да, это от двигателя приятно подписано. Охлаждение. То есть эти огрехи устранены. Смотрим давление. Да. 70 миллиметров водяного столба получается. Вот. Ну, практически 1400 паскалей, да. Там совсем без малого. Теперь попробуем отвечать. Воздуха дать. Кстати, тоже из маленького двигателя. Здоровья. Так, запускаем. Ну, 1400, да. 1400. Так, вот как бы вот такое дело получается. Вот. Ну, все равно вот этот высокочастотный звук его слышно. Конечно, если придавливаем, видите, даем сопротивление на это, он сразу притекает. Это, видимо, вот эта ударная волна идет, и она вот где-то вот здесь концентрируется. Вот. Вот это она издает. Ну, а так. Значит, патрубок я изначально здесь варил 3/4 резьбу, поставим 3/4 экран. А дальше уже пойдем полдюймовым шлагом. Вот. Так оно будет, конечно, сейчас трудно сказать. Попробуем как-то вот так вот, что ли. Ага. Шланга улетает. Вот, я еще... Хорошо, да. Такое. Хороший подпор идет. Мокчик тоже хорошо. Ну как-то так. Единственное, у меня не хватило сил вот эту, блядь, беремаху заделать.
у меня уже вот, честно говоря, уже мне надоело. Масса, я не знаю, как ее. Еще их вырезать такого размера. Вот, я там видел эти коронки по металлу, но этого, я так понял, они под станок больше идут, чем вручную резать. Может, кто-то что-то знает, мы подскажите, пожалуйста. Чем его вот это все, потому что высверливать каждый раз эти отверстия, как-то не очень. Так, ну ладно. В общем, вот такое вот дело. Коротенький ролик такой снимаю. Вот, для того, чтобы это было понятно. Всего доброго, пока.